Причина большая, глобальная — это война. А не было там чего-то такого, чтобы сказала, вот вдруг нужно. Это, скорее всего, такое накопление, нагромождение да? эмоций, с которыми пришлось иметь столкнуться за последний месяц. Это и ситуация с Сашей Коваленко, которого э, волонтеры называют мальчик, который кричит. Он уже не кричит, слава богу, благодаря волонтерам во многом. Это парень, который был ранен и до сих пор э, пуля у него в голове. Он находился в коматозном состоянии и все это время кричал. Благодаря волонтерам удалось его перевести, и сейчас он находится на реабилитации, и активно занимаются поиском клиники, которая готова его принять э, для того, чтобы провести очень сложную нейрохирургическую операцию. Второе событие — это, наверное, то, что мы со Славой Вакарчуком посетили Славянск, открыли школу, и потом он предложил поехать в военный госпиталь в Харькове. Там 150 бойцов раненых. Вот этот разговор с каждым из них, это пожать руку каждому из них, посидеть на кровати, вот пропитаться той атмосферой, она очень тяжелая. Тогда я первый раз подумал, думаю, ну, волонтеры делают максимум. Волонтеры одевают армию. Волонтеры ее укомплектовывают. Волонтеры даже во многом ее вооружают. Волонтеры кормят солдат. Волонтеры их спасают из плена. Волонтеры их лечат. Но волонтеры не могут провести сложные операции, волонтеры не могут изготовить протезы. Общество монолитно в своем желании помочь. Но вот эта параллельная реальность, во многом она не пересекается с жизнями очень многих людей, которые, в моем понимании, могли бы реально помочь. И многие из них помогают приобретаю каски, приобретаю бронежилеты. Я говорю о достаточно состоятельных людях. И потом общаюсь с Наташей Заболотной, вот вдруг, в вот одномоментно возникла идея, а давай проведем аукцион, а давай возьмем лучших художников, а давай возьмем реальных воинов, которым нужна сегодня помощь, помощь сейчас, соединим вместе, и посмотрим, что из этого получится. Пригласили волонтерскую сотню, именно они занимались подбором тех солдат, фотографии которых сегодня в этом зале. Мастерский арсенал занимался подбором художников, и я благодарен всем тем, кто предоставил свои работы, особенно Анатолию Криволапу, который предоставил самому дорогому, самому почитаемому художнику, который предоставил свою работу абсолютно безвозмездно. И я уверен, она найдет ценителя, и, соответственно, деньги от ее реализации поступят тоже в фонд Волонтерской сотни. Поэтому идея возникла 50 воинов, 50 художников. И несколько десятков людей состоятельных, которые готовы понять, что вот эта параллельная реальность она не где-то далеко, она значительно ближе, к чем многим из них кажется. И так случилось, что нам удалось вот за три недели сделать так, что эти шестеренки человеческие заработали, закрутились. И сегодня, завтра официальное открытие, но сегодня так называемый такой тихий аукцион. Я Наташа Заболотная, Мы пригласили людей, которые по нашему мнению могли бы уже сейчас сделать тот взнос, на который Рассчитывают э, ребята, фотографии которых в этом зале, и которым нужна помощь уже сегодня, сейчас. Есть масса моментов, которые, возможно, организационно хотелось бы, хотелось бы сделать лучше. Но жизнь не ждет. Времени нет. Из 50 бойцов, которые были отобраны, одного мы потеряли на протяжении этих неполных трех недель. И сегодня только 49 человек здесь представлены. Но семья э, воина, который э, не дожил до проведения этого э, аукциона, э, все-таки получит необходимую материальную помощь. Это принципиальная позиция волонтерской сотни, и мы ее полностью поддержим. Вы знаете, я уже давно не чувствовал волнения перед публичным выступлением. Я даже сегодня сказал об этом, действительно поймал себя на мысли по дороге сюда, что вот я ищу, что сказать, чтобы не сфальшевить. Потому что вот я многие вещи продумывал, со многими из тех, кто сегодня здесь присутствовал, я разговаривал, пытался передать им ту эмоцию, которая стала основой этого проекта. А когда ты много о чем-то говоришь, ты выгораешь. Но сегодня, вы знаете, я походил по залу, посмотрел на эти фотографии, посмотрел на лица друзей. И хочу сказать, у нас все получилось, все сработало. Люди сошлись в одном месте. Я сегодня попросил, чтобы я сегодня попросил, чтобы те, кто купит работы, оставили их себе потому что они сделают очень важную вещь. Возможно, самое важное. Они спасут человека. И именно так это нужно воспринимать. Именно эта эмоция должна быть определяющей. Плюс, это, знаете, такая ответственность. Мы хотим мы того или нет, а мы ответственны друг за друга. И то, что происходит сегодня со страной, это наша совместная ответственность. То, чем платят эти ребята за свободу, за независимость, за территорию, это чересчур дорого. И это тот минимум, который на самом деле мы можем им дать. В моем понимании, собственно, я стараюсь, возможно, экстраполировать те взгляды, те подходы, которые, по моему мнению, сегодня являются правильными, определяющими направление развития страны и на то, что делаю каждый день. Ощадный банк очень похож на Украину. По сути, это и есть Украина с теми глубокими такими, с такими очень хроническими проблемами. Этот банк, который всегда хочет измениться, но что-то ему мешает. Это банк, который вот, ровесник страны. Это банк, который зависим полностью от тех процессов, которые происходят в стране. Этот банк миллионов, банк для миллионов. Но тем не менее, это, это банк, это наше зеркало, по большому счету. Поэтому мне кажется, что. Вот те процессы внутренней трансформации, такой глубокой, глубинной трансформации, которая сегодня происходит в стране, в обществе, они не просто обязаны нас затронуть. Мы должны быть в центре этого, этих событий, в эпицентре этих событий, а во многих, во многих вопросах, возможно, даже драйвером. Давать толчок. Многие не понимают, зачем я этим занимаюсь. Я и сам не понимаю. Начнем с того, что это не нужно понимать. Делай то, что должно. И пускай будет то, что суждено. Не я сказал. Возвращаясь к банку, ну, мы сделали то, что должны. На самом деле сделали не так много, как могли бы, но э, уверяю, что это только начало. Я не знаю, будет ли следующий аукцион, посмотрим, чем закончится. Завтра открытие, возможно, какие-то из работ не будут проданы. Посмотрим, какие будут отзывы. Я думаю, что после сегодняшнего вечера многие, возможно, зададут себе вопросы, мы сделаем какие-то выводы. Посмотрим, чем это закончится, но... Ребята продолжают гибнуть. В военных госпиталях госпиталя, на сегодняшний день есть э, раненые. У погибших есть семьи. Поэтому помощь на самом деле нужна. Будет ли второй аукцион? Не знаю. Посмотрим. Вот так сложилось, что сегодня все состоялось. Адресно помощь будет. Мы и так ее предоставляем, а будут ли под подобного рода акции, не знаю, сложно сказать. Но то, что с нашей стороны, со стороны банка будет оказываться помощь, и она уже сегодня оказывается. И укомплектовываем военных, и не хочу хвастаться. Мы делаем то, что должны.